Привет, народ ютуба. Ссылка у нас LED лампочки 168 грамм 3,98 ценность. Коробочка раз, коробочка два и три коробочки. Одна открытая, такая немножко пожмаканная, в общем. Давайте посмотрим, наверное, вот этого. Что у нас тут показано? 28 ватт обещают. 6500 цвет. 85-265 вольт. Е27. То есть она раскладушка. Раскладушка. И так может. Открываем. Вот она, бедная, скукожилась тут. Описания нету. Зачем оно надо? Просто вставляем и все, и оно светит. Хороший вертолет. Я думал, меньше размером. Тут все поцарапанное. Ну-то ладно, aby светило. Тут, я так понимаю, эти узорчики для охлаждения. Можно даже разобрать, да? Но это в другой раз. Провода красные вижу, там проходят. Положение раз, два, три. Ну, 3 вряд ли оно будет, потому что тут еще патрон должен быть. Значит, получается 2 положения. Можно так, одно оставить. Как-то. Есть ли смысл в этом? Тут тоже светится, да? В общем, сейчас я патрон возьму, крутим и посмотрим, как оно светит. Так, вкрутил, включаю. Так, я что, не включил? В розетку. Да нет, все включено. О, не дотянул. Ух, ничего себе. Блин, ярко светит. Я думаю, реально свои отсвечивает ваты. О, можно увидеть. Светодиодов сколько. Сколько у нас тут светодиодов. Блин, фильтр. Не, ничего не дает, да? Ну и так отсвечивает. Ну, вот так можно еще сделать. Прикольная штукенция. Все, я ее себе оставляю. Еще одну куплю. Пускай чуть поработает. Бо уже горячая. Не знаю, сколько он проживет. Какие-то звуки издает. Или мне кажется. Ого. Сейчас пирометр принесу. Сейчас будем ловить отверстие. — 63. Вам не видно. Сильно засвечивает. Вам не видно, да? Ладно, буду говорить. Что ж. 63 уже было. 66. 67. 70. 72. И продолжает расти. Не, мне такое не нравится. Короче, он долго не проживет так. — 73, 74. Продолжает. Надо в отверстие попасть.
Капец, не удержать. Нет, это фигня, мне кажется. Что скажете? Я тушу, в общем. Пульсации не было, кстати. Но греется очень сильно. Значит, надо что-то с драйвером делать. Но это уже в другом видео. Я его ставить не буду. Ой, какой ужас, как греется сильно. Может тут через термопасту наклеить еще радиатор, а? Что скажете? Тут-то есть, а тут-то нету радиатора. Все внутри. Ладно. Пока с этим мы подождем. Пошли дальше. Так, тут, скорее всего, я уже такое уже брал. Да. Умный дом. Коробочка такая же самая. Тут тоже одинаковые. Не, немножко разные. Но я уже брал эти. У меня уже видео есть, поэтому можно ссылку оставить в описании. Вот. На Smart Life и TiSmart. На двух домах может работать. Там немножко другой был. Там с кнопкой. Тут кнопки нету. Тут кнопка с этой стороны. Клацает еле-еле. Все-таки я такого не брал. Вот такое я вроде как брал. Но там тоже вроде как не так. Не совсем так. Да, книжка тут другая. Хотя принцип действия и подключения все то же самое. Коробочки разные по размеру. Эти идентичные. Тут в квадрате, тут округленные. Ну, естественно, тут тоже информация разная. До 16 ампер. А тут я не вижу, до скольки ампер. Тут 16 максимум. Тут все одинаково. Тут как-то так. Давайте все-таки вскроем. Сейчас я вскрою. Сделаю паузу. Так, в общем, разобрал. Смотрим поближе. Здесь у нас кнопка с этой стороны расположена. Приемник, антенна. Вот. А здесь ничего нету. Вот тут вот так. Тут примерно то же самое. И тут реле. Как я уже раньше смотрел. Питание не вижу. 5-вольтовое, наверное. Скорее всего, 5-вольтовое. А тут приемник отдельно находится. То есть приемник, если выйдет из строя, если приемник останется живой, можно его еще в самоделках использовать, скажем так. А, тут кнопка, могла бы быть кнопочка здесь, как в другой модели. Перенесли сюда. И тут реле 20 ампер, 250 вольт, 5 вольт. Тоже 5-вольтовое реле. Усиленные дорожки. В общем, как-то так. Ну, тут вроде как тоже усиленные. Но не очень. Тут нагрузка поменьше будет, я так думаю. И тут какой-то модуль отсутствует. Как они работают, я не буду показывать. В общем, настраивается все идентично.
подобное видео уже было. Могу ссылку в описании оставить или сами найдете. В общем, как-то так. Подключение, все написано, расписано. Это в этом модуле. А в этом как-то так показано. QR-код. Подключаемся и погнали. В общем, все на этом. Спасибо всем за просмотр. Ваши лайки, комментарии. Вот такое. До новых видео. Всем пока. Короче, когда повторно вкручивал, утопился нафиг. Короче, вся фигня полная, блин. Слишком мягкое все это дело. Грусть, тоска. Ну то ладно. Что-нибудь придумаем. Со старой лампы какой-нибудь взять-то. Поменять.